رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дорогие братья, пусть Аллах Всевышний наш праздник Курбан Кабул делает. Курбан наших братьев, сестер, которые порезали ради Аллаха Всевышнего Курбан делали, чтобы Аллах принял, чтобы Аллах Всевышний сполна их награды и в этом дне, в ахирате, чтобы смогли. Также эти 3 дня после Курбана тоже считаются праздничными дни. Эти 3 дня тоже полноценный Курбан режется до захода солнца 3-го дня. Это дни называются дни Айям Ташрик. Анас разаллаху ан, от Али разаллаху ан, передает, что пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Ида хашаля аль-му'мин мин кубурихим, якулу Аллаху та'аля». Когда, говорит, верующие люди встают в Киямат день, судный день со своих могил, Аллах Всевышний говорит: «Я малаикати, لا تمشوا عبادي الراجلين بل اركبوهم على نجائبهم». Обращается Аллах Всевышний к ангелам, говорит: «О мои ангелы, пусть, говорит, те мои рабы, которые ходили на ногах, которые идут на ногах, пусть, говорит, они Киямат уже встают, пусть сажайте их, говорит, на их верховые, чтобы они не ходили, говорит, то есть пешком не шли». Почему? فَإِنَّهُمْ اِعْتَادُوا الرُّكُوبَ فِي الدُّنْيَا. Потому что, говорит, они в этом дне, когда были, обычно они постоянно на чем-то ехали, на чем-то были. كان في الابتداء صلب أبيهم مركبهم. Сначала, говорит, в самом начале, на чем они были? Это спина, говорит, отца. Они были на спине отца, и отец их носил. Сумма бетна уммихим меркебаху. Затем, говорит, они перешли в утробу матери, и 9 месяцев, говорит, в утробе матери мать носила его или ее. فحين ولدتهم أمهم وحجر أمهم مركبهم إلى أن يتم الرداء. Затем, говорит, когда мать уже родила, и пока, говорит, идет кормление, пока он растет, является, говорит, руки матери для него верховые. То есть носит постоянно, на руках бывает ребенок. Сумма итку абихим маркабаху. Затем, говорит, когда чуть уже вырастает, отец сажает на шею, и на шее отца носит своего ребенка отец, и шея отца, говорит, является верховым. ثم الفرس والبغال مراكبهم في البرازي والسفن وزوارق في البحار. Затем, говорит, когда уже вырастает,
верблюд, лошадь, конь, сейчас машины, на машинах едут все люди, являются верховыми. А когда, говорит, на море бывает корабли, то есть это обычай, говорит, человека, они не хотят ходить пешком. Даже, говорит, когда умирает человек, тогда тоже его поднимают, ложат на джаназа и несут на шее своих близких, родных, на спинах. Она является верховым для него. وَحِينَ قَامُوا عَنْ قُبُورِهِمْ لَا تَمْشُوهُمْ رَاجِلِينَ فَإِنَّهُمْ اِعْتَدُوا الرُّكُوبَ وَقَدَّمُوا نَجَائِبِهِ. Поэтому, говорит, когда с могилы тоже они встают, пусть, говорит, они киамат день тоже не идут пешком. Дайте, говорит, им их верховых, потому что это их обычай, чтобы они шли. Тогда спрашивают, что же их верховой, на чем она должна идти? И Аллах Всевышний отвечает, «Вахияль удхия». Это их курбан. То есть мусульманин, который ради Аллаха курбан режет, это его курбан, судный день его не оставляет. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, в хадисе сказал, «Адзиму дахаякум». Вы, говорит, свой курбан, говорит, когда режете, вы его, говорит, высоко поднимайте. То есть имеется в виду все условия шариата, которые сказаны насчет курбана, отношение к курбану, как попало, что попало, резать нельзя. То есть насколько вы будете, говорить, уважительны, почитаемо, любовно относиться к своему курбану, настолько этот курбан, говорит, для вас тоже таким же будет. فَإِنَّهُمْ عَلَى الصِّرَاطِ مَتَايَاكُمْ. Почему, говорит, вы своему курбану относитесь так, потому что, говорит, без никакого сомнения курбан для вас будет верховым, чтобы провести вас через сират мост. Пусть Аллах Всевышний нам усмотрит. В другом хадисе пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, «Ман қарраба курбанан, иза қама мин қабрихи, рааху қайман аля раси қабрихи». Кто говорит, чтобы ради Аллаха Всевышнего, чтобы заработать довольство Аллаха Всевышнего, чтобы приблизиться к Аллаху Всевышнему. Само слово «курбан» что означает? Слово «курбан» означает близость, приближение. Для того, чтобы приблизиться к Создателю, чтобы Аллах доволен был, курбан делает. Кто говорит, с таким намерением будет курбан резать. «Иза қама мин қабрихи», когда, говорит, он со своей могилы встает, этот человек, он обязательно увидит, что на его могиле стоит, на его могиле прямо над головой будет стоять кто-то, что-то. Это его курбан стоит. В какой-то красивой форме. Не таким, каким мы здесь резали. Намного красивым. Этот курбан, говорит, какой будет? У этого курбана шерсть бывает из золота. А его глаза, говорит, из райского корунга. Его рога, говорит, из золота. И когда видит на своей могиле этот человек, когда встает, он спрашивает, кто ты такой? Я тебя не знаю. Что за вещь ты такая, которую до сих пор я не видел? Красивее тебя, говорит, я ничего не видел. И тогда этот курбан говорит, это тот курбан, который ты порезал меня, чтобы приблизиться к Аллаху Всевышнему в дунья. Затем говорит этот курбан, говорит, иркеб аля захри, садись, говорит, на мою спину, фаяркебу алейхи, ва ясхабу бихи ма бейна самаи валь ард. И когда, говорит, сядет он, этот курбан, говорит, улетит между землями и небесами, улетает. Иля зидди арши, и под тенью арши, говорит, будет находиться этот человек со своим курбаном. В другом хадисе пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, «Хияр уммати
ядхуна ва ширару уммати ла ядхун. Самый лучший, говорит, из моего уммата те люди, которые, говорит, ради Аллаха Всевышнего курбан делают, и самые худшие из моего уммата, то есть те люди, которые возможно съесть и не делают. И самые худшие из моего уммата, говорит, те, у которых есть возможность курбан делать и не делают. В другом хадисе пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Мен хараджа мин бейтихи иля шираи удхия». Тот человек, который вышел из своего дома, чтобы купить себе, чтобы курбан делать животное, «Кяна лаху бикулли хутватин ашара хасанат». Ему, говорит, за каждый шаг, который он идет к своему курбану, будет 10 хороших поступков. «Вамаха анху ашара сайиат». Аллах Всевышний убирает с него, говорит, за каждый шаг 10 грехов, очищать его. «Варафа аляху ашара дараджат». И Аллах Всевышний ему, говорит, за каждый шаг поднимает 10 дараджа в джаннате. «Ваиза такаллама фи шираиха». И когда, говорит, этот человек, покупая своего жертвенного животного, ведет торговлю, разговаривает, торговлю ведет или просто что-то говорит, становится, говорит, «Кяна калямуху таспихан». Аллах Всевышний его слова принимает как таспих Аллаху Всевышнему. «Ваиза нaqada famanaha». И когда, говорит, он отдает деньги, цену за этого животного, «Кяна лаху бикулли дирхамин саб'амия хасана». За каждый дирхам, говорит, за каждую копейку, скажем, которую он дает, Аллах Всевышний ему награду пишет 700 хороших поступков. «Ваиза тарахаха аля ал-ард юриду забхаха, астагфара лаху кулли халикин мин мауди'иха иля ал-ард саби'a». И когда, говорит, он укладывает своего животного, чтобы порезать как курбан, Аллах Всевышний, говорит, просит прощения Аллаха Всевышнего греха из-за этого человека с этого места, где он уложил, до 7 земель, сколько создания Аллаха Всевышнего есть, все живое просит Аллаха Всевышнего, чтобы Аллах Всевышний простил грехи этому человеку. وَإِذَا أَحْرَقَ دَمَهَا خَلَقَ اللَّهُ بِكُلِّ قَطْرَةٍ مِنْ دَمِهَا أَشْرَةَ مِنَ الْمَلَائِكَةِ. И когда, говорит, капли крови стекают на землю, падают этого курбана, Аллах Всевышний создает, говорит, создает с каждой капли крови ангелов. И эти ангелы, 10 ангелов с каждой капли крови, и этот ангел, говорит, просит за этого хозяина курбана прощение его грехов до киямата дня. وَإِذَا قَسَّمَ لَحْمَهَا كَانَ لَهُ بِكُلِّ لُغْمَةٍ مِثْلُ إِتْقِ رَغَبَةٍ مِنْ وَلَدِ إِسْمَعِيلَ عَلَيْهِ السَّلَامُ. И когда, говорит, он делит своего жертвенного животного, чтобы среди людей, среди нуждающихся его как курбан разделить, за каждый кусок, в котором в теле этого курбана есть, ему пишется награда, как будто бы он одного раба освободил из сыновей. Пусть Аллах Всевышний наши курбаны кабул делает. Наши братья, сестры хадж совершают, уже завершают хадж. Пусть Аллах Всевышний их хадж тоже принимает. Большое каза там тоже случилось, много наших братьев и сестер умерло на хаджи. Пусть Аллах Всевышний их хадж тоже кабул делает, им тоже джаннат хисмат делает. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.